Всем привет! Вы на канале Family Kids, Маша, Влад, Супер, коты и Собаки. Сегодня мы выбрали тему вот такие вышни. Вот такие вышни. Вот, у меня их тут много. Вот так. Чтобы их срубить, нам надо две резиночки, где-то так, две резинки, вот, фокусируюсь, зеленого цвета. И много резиночек красного цвета. Ну, конечно же, рогатка из... И с вот и с крючком. Вот он. У меня, конечно же, вот такие великий. Давайте приступить. Первое, что нам что надо сделать, это бачите у нас вот эти, ну, сами вишенки нам надо сделать. Вот, фокусируйся. Вот, сами вишенки надо сделать. И нам надо еще потом вот это затянуть. Вот. Так, робим. Берем одну резинку червоного цвета и обматываем на один столбик два оборота. Ну, один оборот. Вот мы два оборота. И, и еще один ну, резиночку на той же самый столбик обор... чем два 100... оборота. Вот два оборотика. И теперь на другой столбик и обматываем же так же само. Вот. И еще. Все. Теперь берем червоные резинки, аж 4 штучки, и на 2 столбика. 4 штучки резинки на 2 столбика три, четыре, вот. И теперь скидываем нижние резинки, вот. Теперь берем одну резинку зеленого цвета и на два столбика. Теперь скидываем вот эти, там там мы по четыре. Вот. у нас получилась а, одна вышня теперь а, забираем вот у нас тут такие сейчас фокусируется дайте у нас тут такие а, вот такая помешня есть а, место и под, под зеленой резиночкой вот этот забираем вот этот а, Крючок і з другої сторони так само забираємо отакі зелені резиночки Тепер затягуємо першу ми не трогаємо, доводимо до самого цього. А другу резиночку перекидаємо через першу, викидаємо її з цієї штуки. От. І затягуємо, тянемо за першу. Вот, первая вишня у нас готова. Вот, мы пока что ее отложим. Теперь, э, чтобы сделать другу, нам надо так само сделать. На моем На правый столбик два оборота. Ну, один оборот. И еще... Вот, так делаем. Тихо, моя да, тут резиночка. И на другой столбик тоже один наворотик. Ну или два, я не знаю. Сколько это можно считать. И на два столбика надеваем четыре резиночки, четыре резинки. Так, и скидываем вот эти резиночки, где мы оборачивали два один раз. Вот, скинули. И последнюю резиночку зеленого цвета. На два столбика и скидываем. Вот, и теперь берем вот эти э, зеленые и забираем из двух столбиков. И, перех... и завязываем. как еще я бачила, вот так роблять. А, ну так тоже можно, ребята. -то. У меня был первый вариант, мой. Было удобнее, конечно. Ну так тоже можно. Теперь, бачите, у нас есть уже две вишеньки, нам надо их съеднать. Продеваем одну в другу. Вот, продеваем. И бачите вот тут вот, вот. И растягиваем резиночку через одну вишню. Я тоже сначала не поняла, но я хочу вам объяснить, как это делать вообще. Дивите, я хочу наглядно вам показать. Вот. Еще одна. Один конец зеленый. И еще один. Мы вот этот один, который с правой стороны делаем вот так и продеваем. Вот. Когда мы продели, вот тут у нас вышню, представьте. И мы и растягиваем, и через вышню продеваем. И потом она затягивается. И в итоге у нас вот такая вишенка выходит. В следующем выпуске я вам покажу либо как сердечку делать, я, или как робить брелок перо. Перо, перо, перо. Вот такие вишенки у нас получились. И все, пока!